Здравствуйте, друзья! Я нахожусь в автомобиле BMW 3 серии, кузов F30. Обнаружена неисправность, свистит, скрипит мотор вентилятора отопителя. Давайте послушаем. Очевидно, что мотор неисправен, нужно его снять и посмотреть, возможно ли его отремонтировать или нужно менять. Описание процедуры ремонта можно найти в программе ISTA. ISTA обозначает интегрированное сервисное техническое приложение, application по-английски. Я пользуюсь сборкой, которую предоставил добрый человек с ником Spider80. Рекомендую его сборки, они работают надежно. Программа ISTA позволяет нам диагностировать, то есть читать ошибки в блоках управления, содержит информацию по ремонту, позволяет программировать автомобиль и, кроме того, имеет дополнительные функции. Сейчас наша программа не подключена к автомобилю, мы будем работать в режиме офлайн и, соответственно, просто посмотрим, как ремонтировать систему отопления и кондиционирования. Начинаем работу. Сначала заходим в пункт процесса. Нам надо выбрать наш автомобиль, указать его VIN-номер, либо выбрать модель по основным признакам. Серия, год выпуска и так далее. Во вкладке «Процессы» мы видим на следующем уровне «Новый». Здесь мы можем ввести данные для нового автомобиля. Законченный процесс. В том случае, если мы раньше ремонтировали какой-то автомобиль, здесь хранится история наших ремонтов. И активный процесс. В принципе, мой автомобиль имеется во вкладке законченных процессов, но я покажу, как завести новый процесс. В случае, если компьютер подключен к автомобилю, то мы можем считать данные транспортного средства. Но так как мы находимся дома, вводим наш автомобиль по основным признакам. 3 серия, кузов F30, автомобиль 328i, двигатель N20. Исполнение. Выбираем европейское производство. Рулевое управление. Левый руль. Коробка передач автомат. Год выпуска 12. Месяц выпуска 3. Эту информацию вы можете найти у себя в СТС. Видим здесь в правом окне основные признаки. Проверяем их и нажимаем «Квитирование». И вот у нас появилось окно «Данные автомобиля». Далее заходим в раздел «Техническое обслуживание транспортного средства». В левом окне мы выбираем раздел, с которым мы будем работать. В нашем случае это система отопления и кондиционирования. Заходим в 64 раздел «Система отопления и кондиционирования». Первый подраздел «Обзор компонентов». Посмотрим, как устроена наша система. Обзор компонентов. Показания. Вот мы видим все компоненты. Радиатор, компрессор, под номером 2 наш вентилятор, который свистит. Нажимаем на ссылку вентилятора и видим доступные процедуры. Снятие и установка вентилятора. Показания. В этом окне подробно расписана процедура снятия вентилятора. Сначала снять правую нижнюю облицовку панели приборов. Заходим на ссылку и видим. Пункт 1. Отвернуть гайки, освободить облицовку из зажимов, опустить облицовку. После снятия облицовки отсоединить разъемы на вентиляторе. После этого вывернуть винты в отмеченных местах. 1, 2, 3 винта. И снять вентилятор. К сожалению, здесь не указывается, какие ключи или отвертки использовать для выкручивания винтов. Поэтому мы должны иметь на всякий случай полный набор слесарного инструмента. Но могу сказать, что нам понадобится шестигранная головка на 10 мм и отвертка
Torx 20. После того, как мы вентилятор снимем, почистим или же заменим, мы его должны установить обратно. В этом нам поможет раздел «Установка». Устанавливаем вентилятор, затягиваем винты, момент затяжки 2 ньютон-метра. Усилие затяжки слабое, мы не должны повредить хрупкий пластик. Затянули винты, подсоединяем штекерные соединения к вентилятору. После этого устанавливаем правую нижнюю облицовку панели приборов. Щелкаем по ссылке и видим описание установки. Документация, как мы видим, очень подробная, четкая и очень полезная. После того, как мы изучили техническую документацию в программе Rheingold ISTA, нам необходимо завершить процесс. Закрыть. Видим в левом углу наш процесс под номером 1. Нажимаем на крестик. Завершить процесс. ОК. Смотрим за индикатором. Процесс завершен. Процесс сохранен в списке законченных процессов. После этого программу ISTA можно закрыть. ОК. После ознакомления с теорией приступаем к практической части выполнения работ. Нам нужно снять правую панель. Наклоняемся снизу и видим вот два винта. Головка на 10 мм. Откручиваем их. Теперь освобождаем панель от боковых зажимов, тянем ее вниз и на себя. Вот, обратите внимание, такие зажимы освобождаются движением вниз. Аккуратно освобождаем боковой зажим и снимаем панель движением на себя. Отсоединяем разъем подсветки области ног пассажира. И снимаем панель движением на себя. А вот он, наш вентилятор. Вид снизу. Сначала освобождаем два электрических разъема. Расфиксируем и вынимаем их. Разъемы вот такого типа. Тот фиксатор. Заходим туда отверткой и отфиксируем его движением вниз. Вентилятор у нас, как мы помним, крепится тремя винтами. Откручиваем их, используя головку Torx 20. Работаем аккуратно, потому что вентилятор тяжелый, уши тонкие и на морозе могут легко отломиться. Перемещаемся в помещение, ставим вентилятор на стол. Обратите внимание на маркировку. Вентилятор производства фирмы Valio. Снимаем крышку. Для этого нужно отжать зажимы по направлению к середине крышки. Зажимы отжали, снимаем крышку. Вот перед нами мотор вентилятора. Один подшипник доступен. Смазываем его моторным маслом. Капнули пару капель маслом, расправили спичкой и покрутили вентилятор, чтобы масло проникло вглубь подшипника. Лишнее масло убираем, чтобы у нас все было чисто и сухо. Попробуйте также залить пару капель с обратной стороны подшипника. Излишки масла вытирайте. Добраться до переднего подшипника, к сожалению, не получилось. Вентилятор у меня не снялся. Если у кого будут такие варианты, пишите в комментариях. Делитесь. Смазали, лишнюю смазку убрали. Одеваем крышку. Тут все очень легко. Одеваем крышку на направляющие и защелкиваем зажимы. Возвращаем вентилятор на место. Обратите внимание, здесь у нас есть два таких двойных выступа, один фиксирующий, один под винт. Соответственно, на вентиляторе два уха. Одно под винт, второе фиксирующее. Совмещаем их и одеваем вентилятор на место. Винты затянуты, вставляем и фиксируем разъемы. Теперь устанавливаем крышку. Сначала вставляем электрический разъем светильника. Аккуратно совмещаем фиксаторы с соответствующими гнездами. Устанавливаем крышку вперед и вверх. Теперь заводим боковой фиксатор крышки за облицовку тоннеля. И, наконец, защелкиваем передние фиксаторы крышки движением вверх. Фиксируем крышку двумя болтами. Головка на 10, усилие затяжки 4,6 ньютон-метра. Все установлено на месте. Включаем зажигание и проверяем вентилятор. Включаем зажигание и вентилятор. Свист пропал. Работа выполнена. Спасибо за внимание.